Всем привет, вы на канале Ленда, и с вами Лена. И сегодня мы будем делать опыты. Опыты у нас будут без взрыва. Взрывать мы сегодня ничего с вами не будем. Нам понадобится... Мы будем делать соломинка-пипетка. Нам понадобится любая трубочка, соломинка, ну, чтобы дырочка в ней была. И стакан с водой, и стакан без воды. Я взяла одинаковые, чтобы вам было наглядно видно. Вот. Теперь возьмите трубочку, положите ее в стакан с водой. Пальцем заткните дырку. Вот так. Заткнуть дырку. Перенести в другой стакан. И смотрите. Пум. У нас перелилось в другой стакан. Таким образом, мы можем, если проделаем это несколько раз, то сможем перенести всю воду из одного стакана в другой. Вот так. Опыт такой вот несложный, абсолютно несложный, но прикольный. Если у вас есть младшая сестра или брат, возьмите это на заметку, их очень это займет. Я вот своей дала, она у меня 2 часа вот так вот делала, мучилась. В один стакан, потом из другого в этот. Я была в шоке, как можно столько это делать. Но потом, когда сама попробовала, поняла. Да, это все-таки можно. А мы переходим к следующему опыту. И следующий опыт у нас под названием «Сильная газета». Вам понадобится листок газетка какая-нибудь, абсолютно любая. Это не имеет значения, но у меня не нашлась газета, поэтому я возьму обычный листочек бумаги. Надеюсь, у меня с ним получится. И линейка. У меня она такая изрисованная. Ну, что делать, когда уроки не хочешь делать? Ну, или уже сделала, а делать нечего. Короче, мы должны взять стол. Берем стол, взяли стол, нашли. Ложим вот так вот наполовину линейку, чтобы половина свисала. И нет. И вот мы положили, да? Положим линейку на стол так, чтобы она наполовину свисала. Ой, только чтобы не падала. Положите ее, чтобы она не падала. Потом сложим газету, у меня листик, в несколько раз. Берем, складываем газету, складываем. Я вот сложила ее 6 раз. Положим на линейку. Вам видно это? Нет, не знаю. Давайте я вам покажу. Ну вот так вот, наверное, сейчас. Вот так вот будет лучше видно. Вот, я положила. Она у меня раскрывается, но это не факт. Это не важно. Вот, я ее положила. Теперь вот это у меня линейка. Теперь мы должны стукнуть по линейке. У меня все улетело. Я даже не сильно стукнула. Теперь развернем газету и накроем ею линейку. Также линейка у нас наполовине лежит. Ложим, только уже полностью ложим ее. Не держим. Я ее не держу. Вот. И теперь ее нужно тоже так же ударить. Но она сейчас... Видите? Та уже давно улетела, а это до сих пор еще лежит. А все тот же листик. И в чем же фокус? Все предметы испытывают давление воздуха. Чем больше сила предмета, тем сильнее это давление. Теперь понятно, почему газета стала такой сильной. И мы переходим к следующему опыту. И третий, насколько я помню, опыт у нас... Как квадрат превращается в круг. Мы будем превращать квадрат в круг. Итак, смотрите.
Нам понадобится обычный листок бумаги, из него мы вырежем квадрат, или можете сразу взять такие, я видела в магазинах, сразу квадраты такие продаются, или можете просто взять маленькие такие декоративные, ну, самоклеющиеся у меня тут есть, но я решила взять побольше, чтобы вам было видно, вырезала сама, вот. Теперь и линейка нам еще понадобится, и маленький карандашик, большой не берите, вам будет неудобно. Потому что как бы он будет крутиться, ну, как-то... Короче, смотрите, если у вас маленький листочек, то берите маленький. Если большой листочек, то берите большой. Это получается, мне нужно большой карандаш. Ладно, возьмем большой карандаш. Вот я взяла большой карандаш. Такой вот у меня красивый, с бабочками. Большой карандаш, наточенный. Даже слишком хорошо. Эх, свастичка. Но мы сейчас не о карандашах болтаем, а вот такой удобный. Положим линейку на квадрат, так, чтобы одним концом она касалась ее угла, а вторым с середины квадрата. Надеюсь, вам видно, как я тут положила. Поставим фломастером на картонке вот по этой длине сейчас мы поставим точки. Или можно полоски. Но лучше, конечно, точки поставьте. Я ставлю точки. Вам, наверное, сейчас скучно, поэтому я нажму на паузу. Я проставила тут, вот видите, да? Вот у меня середина и вот конец. Я вот так вот проставила. Теперь нам надо проткнуть острым карандашом. Ну, у меня не такой острый, но я считаю достаточно. Как вы считаете? По-моему, нормально. Середину проткнем острым карандашом середину квадрата. Серединой будет пересечение диагональной линии. Ну вот она, серединка у нас. Диагональная линия — это не вот эта линия. Это мы, которую сами. Диагональная линия — это уже вот тут вот. Самая середина, короче. Протыкаем. Ой, что у меня она не очень такая. Но у меня слишком большая, мне кажется, получилась. По-моему, да. Она у меня получилась слишком большая. Надеюсь, у меня получится. Вы не делайте, пожалуйста, ее большую, потому что мне кажется, что большой она не должна быть. Уприте карандаш в стол вертикально, придерживая ее рукой. Картонка должна свободно вращаться на острие карандаша. Вставляем. Ну, как? Свободно. Свободно вращается, нормально, хорошо. Мне кажется, даже я нормальную дырку сделала. Теперь раскрутим картонку сильно. На вращающейся картонке появляется круг. Это всего лишь зрительный эффект. Каждая точка при картонке на квадрате при вращении движется по кругу, как бы создавая непрерывную линию. Непрерывную линию. Ближайшая к острой точка двигается медленнее всего. Ее-то след мы и воспринимаем как круг. Смотрите, тут реально круг, да. Оп. У меня получилось, а у вас? Круг! А у вас? Пишите в комментариях, у вас получились эти опыты? Это, если что, третий опыт. Пишите, например, у меня получился опыт третий. Или там, как опыт, как превращается в квадрат в круг. Ну, короче, что-то такое. Напишите, мы посмотрим. У многих это получилось или нет? И мы переходим к следующему опыту. И следующий опыт у нас называется рекордный вес. Вам понадобится
Да какие-нибудь банки, стаканы. Я взяла стаканы из первых, вторых опытов, да. Вот. Стаканы, положила их на салфеточку, потому что я их только что сполоскнула. Они еще мокрые чуть-чуть внутри. Тут они сухие, что-нибудь. И листочек бумаги любой. Я взяла вот такой вот плоский, как бы. Это не А4, это А4 разрезанный такой, как бы. Не пополам, но плоский. Вообще можно взять абсолютно любой. Можете хоть этот же квадрат взять, только нужно будет поближе их положить. Я взяла плоский. Я думаю, так будет лучше. И все, в принципе. Ну, еще какая-нибудь банка, вещь. Ну, она должна быть не такая уж прям тяжелая, а такая средней весомости, чтобы положить лист на него. А вот рекордный вес вы узнаете сейчас, да? Мы ложим листик на стаканы и проверяем. Сейчас мы положим эту вещь вот сюда. Она прогибается. Я даже еще не успела положить, она прогнулась. А теперь будем с вами колдовать, создавать фокус. Берем этот листик и складываем гармошку. Складывайте ее какую-нибудь, ну, такую не очень толстую, чтобы вам на лист хватило. Такой, да? Гармошку складываем. И вот я сделала свою гармошку. Она у меня такая не очень большая, но я думаю, будет достаточно. Смотрите, она у меня вот такая вот, да? Я думаю, мне будет достаточно. Много так тоже очень как бы. Ну, в принципе, если будет больше, тоже не так уж это и плохо. Вот. Смотрите, сейчас вы это все увидите. Очень хорошо. Вот. Я ложу сюда вот мою эту штуку. А теперь вложу тот же самый клей. И он уже не падает. Это та же самая бумага. Хоть как ложим. Давайте попробуем что-нибудь еще положить. Это все-таки последний у меня будет. Но я положу. Давайте спиннер положим сюда. О, спиннер. Нет, крутить его не получается. Короче, теперь он может держать. Лежим. Что? И требовалось доказать. Вот. Гармошка не прогибается. Хоть слона ставьте. Не, ну слон все-таки сюда даже не поместится. Нужно гармошку побольше сделать. И он не будет прогибаться. Вот. И все на сегодня. Ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. И до новых встреч! И еще пишите в комментариях, хотите вы вторую часть или нет. Всем пока-пока!